Здравствуйте, мои дорогие. Еще одно стихотворение, называется оно «Шаль». Накрываю я тебя с заботой нежной, может быть, такой посыл моей души. Белой шалью, вязаной неспешно, ты согрейся, да и просто не спеши. Пусть приснится самый лучший вечер, тот, что часто любим вспоминать, когда я держал тебя за плечи, когда я пытался целовать. Много лет минуло с этой даты, изменилось многое вокруг. На часах менялись циферблаты, уходил навечно лучший друг. Только мы с тобой, как прежде, вместе, и ничто не сможет разлучить. Говорил давно своей невесте, что мы сможем чувства сохранить. Так и есть. Года бегут стрелою, мы, как прежде, словно мотыльки, бережем любовь, чего не скрою, всем напастям горю вопреки. Спасибо.